Мы понимали, что игра здесь будет практически за 6 очков, потому что видели, что, наверное, это один из самых важных матчей последней части чемпионата. К сожалению, подошли мы к ней с кадровыми потерями. То есть у нас те игроки, которые были не атаки, Ириша Воронец и Артем к сожалению, до конца они нам не помощники. Артема вчера сделали операцию здесь в Киеве. поэтому мы немножко перестроили саму схему игры. Где-то в первом тайме, я думаю, что нам многое удалось. Забили два мяча. Вот. Во втором тайме, конечно, многое не получилось. Не совсем удачно вошли замены в игру. Вот. И оболонь второй тайм, в принципе, перехватила инициативу и ну, уже сама жизнь заставляла, и, конечно, во втором тайме им терять уже было нечего, поэтому преимущество во втором тайме у них было очевидно. Ну, я благодарен своим ребятам за то, что они затерпели, за то, что они выдержали в этой сложной ситуации, но, в принципе, добились результата положительного. Двигаемся дальше.